знаем. Чё, да. Типа, блядь, в левом углу нахуй дамбо, блядь, а в правом ватру. Тут будет сейчас массовка, блядь, по типа бафу, да? Блядь, блядь. Никита, всё, продуй. Ладно, всё, я вступаю в инструмент, я буду снять. Я вступаю, младш. Ладно. Ну, поехали, бежна. Давай, где? Не тот, ты струм, мудак. Тихо, блядь. Ну, на мыло. Я сделаю капюшон, чтобы не купаться раньше. Блядь. Так, и будем со временем молчать. Вот и все. Неплохое начало. Ну давай заново, ладно, я ему разрешаю. Да? Ну давай. Я думал, это трек и так далее. Все тихо. Плохо тебе зайти. Ну, ты ладно, думаешь, ты давай пока подумай, да, а я... Нет, так, ты считай, он начинает. Ёбаный, блядь, ёбаный, на самом деле ж не умеет, блядь. Стесняюсь, давай, покажи ему класс. Ну, я Я хожу в Найке, а ты в обычной майке. Тося, парень, иди потери жопу своим ребятам, всем своим друзьям. Ты ламо, будешь так, и сказал, это я, Куатро. Иди погуляй с своими друзьями, голубями, которыми пытались мы тебя напугать. Или ты хотел нам сказать, что ты мудак был и будешь так, как ты. В городском унитазе потираешь пол. Да, вытери, занюхай этот пол. Это мой пол, это Куатро. Здесь все за меня и против тебя. Вынюхай, сучка, понюхай мою жопу. Если хочешь, можешь потерять мое яйцо. Оно будет правое, если не нравится. Можешь посмеяться, посмотри. Твой потерь улетел, его пинул Кузя. Он за меня, а ты опять платишь? Да, хочешь, потеру тебе очко? Нет, я буду потирать тебе туалетной бумагой. А ты потерешь своей рукой. Потому что ты всегда был такой, такой, как все, но не такой, как я. Понимаешь, ты кусок дерьма, ты гонишь на года. Хочешь улыбнуться, а хочешь мой поплакать. Здесь я, повторяй за мной, если так не так, ты пойдешь за меня. Потому что ты будешь только учиться от меня. Ты мудак, запомни это, раз, два, три, почти льда. Ты хочешь быть таким, как я, но не бери и не сунь свои романы в мои текста. Ты дамба, да, а я Куатро, да. Ты хотел сказать мне что-то, да, но я послушаю потом. А может, я вообще развернусь и уйду, потому что ты гонишь хуйню, мудак. На кого ты начал парить? Ты хочешь от меня получить? Может, ты хочешь от меня еще звучить? Ты сейчас получаешь батл, свой адрес краснеешь здесь перед теми, кто ты, блядь, навалил, ебаный в рот, что за хуйня? Ты хотел передо мной зарисоваться, зарисуйся перед всеми. Да, предлагал батл я тебе, а ты Женьки. Женька отказался, а ты принял меня. Да, ну ты давай, покажи, на что способна твоя жопа. Блядь, похоже, да. Сейчас собрал рифму? Долго будешь стоять еще думать. Ну, 3, 2, 1, поехали. Блять, я закрыл. Обосрали-то по полной. Наше время. Я дабы мне 15 лет. Дима, хочешь правду? Ты ходячий бред. Ага. Понимаешь, мне парки не надо, потому что ты гонишь, как помада. Ага. Смотри, ты кинг малыш. И те малые, ебут себя под их, ага. Ну так и сиди на все авторитет. Так что иди делать своему микрофону, нет, ага. Когда я читаю, ты в сторонке губки гуешь. Когда я читаю, ты когда балет танцуешь, ага. Еще долго снимать я. Охрана не рэперты, я качаюсь строго. Ты как ба-ба. У меня куча баб, вся одна рука. Свали с руля. Сможешь, как я, с утра на ней рэпер ты, я качаюсь строго. Ты как ба-ба, у меня куча баб, вся одна рука, своди с руля. Сможешь, как я, сможешь, как я, потому что я качаюсь строго, диск с головы. Я могу читать романы, а ты что читаешь? Ты только прогоны и какой-то диск читаешь, ага. Да? Да. Я еще не начал. Я уже все спорол. Ну так давай. Я тут скоро закончу.
Давай, он думает. Я сказал свою мазу, а ты в городском туалете можешь перетаскивать. Давай. Я за кроссовки отдал. Он думает, тихо. Вон за водкой. Если покажет, то снимай. Ну давай, поехали. Классик, как я. Ага. Да, мне понравилось про помаду. Тихо, тихо. Все, тихо. Ну а сейчас за Диму. Я шпотки, пацан. Скручивай свою помаду, ложи в портфель и иди домой. Так, покажи себе эту хуйню, нахуй.